Привет, дорогие друзья! Привет, дорогие зрители! Ну что ж, поговорим с вами о снежабо португальской. Начать хочу с обращения к пуколкам. Я знаю, вы жестко мониторите мой канал, потому что очень переживаете и постоянно требуете его снести и заблокировать. Даже уже со своими требованиями добрались до Супер Бич, до самой главной шайки, той самой, которая так вот, знаете, усердно ноги эти вылизывает, да и не только ноги. Так вот, я вам хочу сказать, зайдите в телеграм-канал и посмотрите новые нарезочки о вашей вот этой португальской патриотке. Да-да, вы там не ослышитесь. Она распинает одного украинца. А что самое интересное, распиная одного, она распинает абсолютно всех нас, которые какого-то хрена сидели здесь в Украине, поднимали эту самую страну, платили налоги, создавали. Они искали для себя где-то там в Европах лучшей участи. И да, я ни в коем случае не осуждаю людей, которые для своих семей приняли подобное решение. Но согласитесь, никто из этих людей по итогу в оконцовке не додумывается перекладывать ответственность за то, что уехали из страны, на других людей. А там как раз-таки Ганджела то же самое слово в слово рассказывает. Это вы, мол, охренели, сидели на жопах ровно на своих диванах, борщи хлебали, со своих хат не вылазили, не делали ни хрена абсолютно, в то время, пока я тут по Европам гасала, себя созидала, создавала, карьеру строила, к успеху шла. И да, вы не слышались, именно это она в нарезочках произносит. Столько тягот и лишений прошла ради того благополучия, которое имею. И вы теперь вздумали, украинцы, с меня спрашивать за это благополучие. Правда, доподлинно никто не объясняет, что подается под соусом этого благополучия. Ну ладно, предположим, мы все, конечно, охотно верим. Так вот, Ганджела теперь и предъявляет каждому украинцу, какого хрена вы абсолютно ничего не делали, не покидали свой дом, не бросали своих детей, а сидели у себя в домах. И если вы думаете, что это она дала жесткую ответочку одному отдельно взятому персонажу, нет, я вас уверяю, раз человек произнес на каком-то одном человеке подобные свои пламенные речи, это говорит о том, что по факту она думает абсолютно о каждом так. Просто вы очень удобные такие, знаете, вот скучные, пресные, глупые, неинтересные, но удобные и ведомые. Отличие от тех зрителей, которые абсолютно ее не устраивают. Не устраивают, потому что имеют альтернативное мнение, которое как раз-таки не боятся озвучить. И вот что самое интересное происходит в этот момент. Там планка падает, и вы моментально автоматом попадаете в бан. Ведь, согласитесь, на ее канале именно за альтернативное мнение и принято блочить. Вон как одна там пукалка, которая прибежала к Супербич, так и пишет: «Меня Ганджела заблокировала, но донесите они информацию о правдивой Ольге». Это, представляете, я не знаю, до последнего дыхания буду лизать ноги той самой хозяйки и никогда ее не предам. А то, что тебя посчитали каким-то мусором, швалью, отбросом, именно по этой причине заблокировали, тетке не хватает мозгов, чтобы это принять и наконец-то осознать. Правда, Фия? И да, что самое интересное, пуговки, именно по этой причине вы и бегаете ко мне на канал. А хотите, скажу почему? Потому что где-то на подсознательном уровне вы понимаете, что я говорю правду. И вы где-то там в глубине души именно с этим и согласны. Именно, кстати, по этой причине вы и прибегаете ко мне на канал получить ту самую долю информации и правду. И да, сейчас вы на этапе отрицания, но пройдут и другие этапы принятия и осознания. И эх, как потом вам все-таки будет стыдно. А иначе, если бы вы не понимали, что я говорю правду, вы бы просто не прибегали, вам было бы абсолютно параллельно. Я понимаю, что у вас происходит на том канале какой-то массовый психоз, и вы падаете в какое-то несознание. Но когда вам говорят чистую правду, неудобную правду, вы предпочитаете отмалчиваться и где-то там прятаться.
И вас, что самое интересное, не задевает абсолютно ничего. Ведь вы посмотрите, что творит ваша хозяйка и во что превратился этот канал, который вы так восхваляете. Вы сидите и полощете ту же самую диванку. Я слушала, и, честное слово, волосы дыбом вставали. Видите ли, в этот раз ту самую Снежабо не устроило отсутствие бюста у диванки. Видите ли, показывает, и о, девочки, шок шоком, там нет груди. Плоско, даже никаких холмиков не обнаружено, говорит обладательница очень пышного и серьезного бюста, того самому, которому позавидовать могут все и вся. Но еще б чуток и прям блондинка с голубыми глазами, с длинными ногами и с большим бюстом. А не кажется ли вам, что это какой-то гадостью, что ли, ну, гаденько, дешево проходиться по физическим моментам каждой женщины? Я тоже более чем уверена, не у всех у вас там троечка или пятерочка. Но вы сидите и упиваетесь тем, чтобы обсуждать бюст молодой девочки. А почему с таким же успехом не обсудить бюст золотой дитины Светульки, которая тем более с таким упоением, так вот, знаете, максимально старалась его в инсте продемонстрировать, ну, чтобы все мы увидели ее душу. И это уже, простите, не обзоры, это действительно самые настоящие обсеры. И в этой грязи все участвуете благополучно вы. И вы прям в какой-то ступор, в эйфорию, что ли, впадаете от подобной грязи. И это, кстати, и показывает ваш интеллектуальный уровень. Что вам, знаете, пофиг, на чем основывается, базируется тот самый обзор. Самое главное, чтобы грязи побольше было. Ну и какие-то физические недостатки при этом кого-то обсудить. Хотя сами вы все сплошь и рядом абсолютно далеки от идеалов. Еще один момент, который мне очень понравился мне в последних трансляциях, это обсуждение того, как Ирочка приехала поздравить свою мамку с днюшкой в больницу. И там Ганджела, как действительно истинный гуру какой-то, ну или Нострадамус на минималках, сразу говорит, уверенно, привезла 3 вяленьких закудалых тюльпанчика. Все, как всегда, на мамку решила не тратиться. Ганджела, а покажи нам те самые пышные букеты, которыми ты родных и близких одариваешь. А даже если она приехала к мамке с 3 захудалыми тюльпанчиками, и что теперь? Пуколки, а я так понимаю, что вы своим родным и близким корзины не слабее Олеси Ангеловой раз за разом-то и подгоняете. Ах да, забыла еще обсуждение Диванкиного носа. Говорила как раз-таки та самая обладательница идеально правильных пропорций. И нос у нее, ну прям такая кнопочка-бубочка. Очень эстетично смотрится на ее лице. Ну вот ее нос Снежабо, конечно, подходит, а вот Диванкин очень подкачал. Далее опять все ей никак не дает покоя Диванкина квартира. Так и говорит, тянули до последнего. И что теперь? Ну вот наша патриотовна знает, как все делать вовремя. И тянуть до последнего не стоит. И у моря погоды ждать. Именно поэтому быстрехонько всю недвижку с Украины-то избагрила. Ну, чтобы это была некая точка невозврата. И ничего ее уже с Украиной не держала. И заметьте, что самое интересное, ни разу не произнесла той фразы, что как только окончится война, мы новую недвижимость в Украине купим. Нет, естественно, никто никогда и ничего покупать не будет, потому что сама прекрасно понимает, а мало ли что после войны будет. А вдруг начнутся массовые повальные наказания тех, кто покинул пределы Украины незаконно. Вдруг начнут ВЛК повторные проводить со всеми теми, кто получил якобы инвалидность или выехал по здоровью, для подтверждения тех самых диагнозов и уничтожения той самой повальной коррупции. И тут-то прекрасно понимает, чем это для нее запахнет, серьезным и жареным. Поэтому ну его нафиг в Украину-то возвращаться. И поэтому именно ей действительно невдомек, почему Диванка так тянула. А может быть, Диванка тянула потому, что не хотела продавать свою любимую квартиру. То самое место, да, тот самый твой островок счастья. Или там, где тебе уютно и комфортно, и где чувствуешь себя защищенным. Ну, по меркам Снежабы, в таком случае мы сейчас тоже все резко должны сбагрить, пока не поздно, недвижку и массово выезжать со страны.
Неужели, пуговки, здесь вы абсолютно ничего в упор не замечаете и не слышите, что то, что вам продается под соусом патриотизма, таковым не является на самом деле. И каждый ее подобный высер и изречение лишнее тому доказательство. Ну и при этом кричит: а вот меня никто не слушал, а сколько я им говорила. Правильно, быстренько обрубали концы с родной страной и чухнули куда-то в неизвестность. Ну и далее, конечно, вопросы Гены и Ирочки. Но вот не дают они ей покоя. Знаете, у меня уже такое ощущение выработалось, что она неравнодушна к тому самому Гене. Ну, потому что видит, скорее всего, в нем настоящего мужика, кормильца, добытчика и то самое сильное плечо. И понимать, что Ирочка вышла замуж, а не женилась, в отличие от Снежабо. Не стала как раз таки в жены, Дрюньку не взяла. Поэтому и не понимает, что они себе думают с этим самым тем же бизнесом и как планируют переезд куда-нибудь в другую область Украины. При этом возникает вопрос, насколько же лет хватит их прибыли. И что-то нужно все равно делать и чем-то заниматься. Ведь элементарно прибыль можно, те, которые деньги у тебя, скажем так, подкожные есть, проесть и прожить за год, 2, 3, 5. А что делать дальше? Снежабо, ты в первую очередь думай за себя, что ты будешь делать, если тот самый подкожный запас опять-таки съешь. Я видела в нарезочках, как ты рассчитываешь и надеешься на Дрюлика пенсию. А если этой пенсии не будет? За что ты тогда свой век доживать-то будешь? Ну и опять-таки странные какие-то прогнозы. То есть у Ганджелы нет какой-то конкретики и срока. Вначале кричит: чувствую, скоро война подойдет к концу, буквально летом конец. И тут же прогнозируют, что эти деньги нужно, которые подкожные у Иры с Геной, максимально оттягивать чуть ли не до 5 лет. Но Ганджела-то прекрасно понимает, что если не будет темы войны, если не будет темы Украины, то на чем она следующем вылазить-то начнет. Поэтому, естественно, и такие прогнозы выдвигает. Ну и тут же заявляет больше, чем уверенно: Ирка сидит в своей квартире по той простой причине, что это в разы дешевле. Квартира своя и не нужно тратиться. И опять, конечно, эта скупердяйка судит исключительно по себе. А не думаешь ли ты, Снежабо, что она сидит в своей квартире до последнего, точно так же, как и сотни тысяч людей в Запорожье, потому что это их дом, это их город. И, кстати, не только Ирочка в городе сидит. Но все, как всегда, по классике жанра сводится исключительно к деньгам. Но судит человек 100% по себе. Как бы поступила она и сидела бы только для того, чтобы лишнее копье не потратить. Ну и далее тема войны. Здесь меня, девочки, прям Кондратий бить начал. Сидит вот эта профура и рассуждает, что ждать, до Запорожья осталось всего ничего. Нужно срочно с него убегать. От Запорожья, знаете, так спокойно сидит, рассуждает, камня на камне не останется, ничего жилого и пригодного к жизни. И здесь это тихий ужас, это тихий шок. Ты вообще представляешь, какая это на самом деле глобальная катастрофа и трагедия? И только тебе, какому-то даже не животному, а просто сущности и существу, плевать, и ты таким спокойным тоном об этом говоришь. А потом ни с того ни с сего переключилась на тему ждунов и так и заявляет, что ждуны не понимают, ничего в Запорожье не останется и негде им будет жить. Интересно, Снежаба, а кто для тебя те самые ждуны? Ты так громко раскидываешься подобными словами. Недавно у тебя и Генка с Иркой тоже ждунами были. Или у тебя все, кто против президента и верхушки власти, это все предатели и ждуны? Ну и при этом, конечно, не забывает восхвалять президента. Снежабо, а почему ты, человек, который так глобально мониторит все новости, не хочешь поднять, например, последние скандалы с Ермаком, с тем самым приближенным к президенту его правой рукой? Обсудить, например, как он громко заявлял, кстати, как и ты, что будет оборонять родную страну, конечно, Украину. И после того, как был подписан, да, приказ о его увольнении, он пойдет в ЗСУ и будет там своей кровью отмывать свой позор.
И докажет так же, как и ты, не только словом, но и делом, а по факту так никуда и не пошел. Катается себе по Киеву с немеренным количеством охраны. Вроде да, какие-то тренировки посещает, но выбегает немерено людей. Закрывается этот зал, где он конкретно тренируется. А в ЗСУ так до сих пор заявочки и не подал. И никто не признался ни с каких боевых бригад, где же он все-таки службу-то несет. Почему эти темы никогда мы на повестке дня не обсуждаем? Но если уж говорим в глобальном, да, масштабе и все мировые новости озвучиваем, то почему здесь такой молчок? Вот я, в отличие от тебя, новости вообще не мониторю и не читаю, но в курсе происходящего. Периодически нет-нет, да задернет меня, вот знаете, какая-то нечистая, затянет телеграм-паблики, и там такого начитаешься, что волосы дыбом встают. А так бы ты брала, все освещала и в курс дел нас вводила так же само, как и своих пуколок. А не сидела вот так легко где-то по Португалиям и по Испаниям и не рассказывала свои прогнозы касательно Запорожья. Знаете, оно на самом деле не болит, когда это не твое, и у тебя тут абсолютно никого не осталось. А это лишний раз и доказывает, что эмпатия, сочувствие и милосердие у этого человека ни на грамма. Так же, кстати, как и совести. Ну и потом опять перешли к обсуждениям цен на аренду в других областях и рассказов о том, как это дорого. Но непонятно, Снежабо, отчего ты так сознание теряешь от стоимости недвижки? Ты же сама вон в Испании, чи в Португалии, в общем, уже запуталась где, своей светули оплачиваешь аренду. А там почему-то не жалуешься о том, что дорого или как-то неадекватно. Ну и потом опять-таки сидит на пальцах, раскидывает и рассказывает, как элементарно просто перевести бизнес. И какого хрена Гена выпендривается непонятно. Он всего лишь навсего сраный тот самый цеховик, кустарщиной занимается. Но кто ему там нужен? Нужны слесари и сварщики. И вот, пожалуйста, прицепы опять готовы. Помещение снял, оборудование перевез и до свидос. Ну да, о том, что при этом потеряются рабочие места в прифронтовом городе, Гончару, естественно, никак не торкает. И где людям, которые сейчас получают зарплату, найти новую работу? Да и у Ганжелы все так на чили, знаете, на лайте, на расслабоне, вот этот вот перевоз бизнеса на новое место. Первый возникает вопрос, а где там найти сотрудников? Здесь он подобрал себе коллектив и знает, что ожидать от каждого и что с каждого можно требовать. Там неизвестные люди. Ты не знаешь, насколько качественно они будут выполнять свою работу. А это в первую очередь твоя репутация как бизнесмена. Второе, здесь у тебя по месту налажена, да, оптовая закупка того же самого необходимого металла для того, чтобы делать эти самые прицепы. Там ищи новое место. Ну и здесь Ганджела всех утешила и успокоила. Новая почта хорошо работает. Конечно, Ганджела, она очень хорошо работает. Почему ты только о тарифах не в курсе, которые берет за свои услуги новая почта? Ты бы перед тем, как гнать подобную чухню в массы, понятно, что пуколки твои на это и рассчитывают, и ты на это рассчитываешь, что там мозгов не надо. Ты хотя бы поинтересовалась, сколько будет стоить доставка того же самого прицепа, пусть даже в разобранном виде, через новую почту. Девочки, лично я сталкивалась с новой почтой и с тем моментом, что мне нужно было купить крупногабаритную технику. Так вот, доставка с Киева в Днепр по цене 8000 гривен. И эта цена 2 года назад. Так вот, прицеп выйдет плюс-минус те же самые деньги, а может дальше и больше. И вот скажите, пожалуйста, кто у Геши будет по таким ценам плюс 8-10 тысяч покупать его прицепы? Когда в любом случае есть еще изготовители тех самых прицепов. И все по месту будут купить в разы дешевле. Да и опять-таки его рынок сбыта сосредоточен вокруг Запорожья, Днепра, да и близлежащих областей. И перевези на западное производство, это естественно. Нужно будет искать новый рынок сбыта. А там уже есть свои производители со своей репутацией. Те самые люди, которые тоже годами, десятилетиями создавали свой бизнес. Поэтому это ни хрена не так легко и просто, как рассказывает и преподносит нам Ганджела.
Да и, кстати, непонятно, откуда у тебя вообще могут быть познания какие-то в сфере бизнеса и как его создавать с нуля, перевозить с места на место, если ты от бизнеса далека. Так же самое, как и все твое окружение. Ну, а потом вообще подытожила, что у Генки это не такой прям большой и развитый бизнес. Ну, конечно, Сбежинская, куда же им всем до вас? У вас-то все на таком уровне, что куда там. Но знаете, когда она пытается опустить чей-то бизнес, но как бы ни было, на этом бизнесе было куплено 3 квартиры, на этом бизнесе были куплены машины, какие-то там мотоциклы и так далее, обстановка, ремонт, да и понятно, что люди не последний хрен без соли доедают. Ты бы нам показала, какой ты бизнес сумела где-то основать, его развить и какую прибыль твой бизнес непосредственно приносит. Такая прям серьезная бизнесвумен, все абсолютно шарит, знает, денег умеет зарабатывать, но все ради Ютуба поставила на паузу. Но сама почему-то никогда не рассказывает о своем личном опыте, а все рассказы там на патрона работала, сям на патрона работала. А что, тямы не хватило что-то свое создать? Ну, если других так берешь и принижаешь, и обесцениваешь то, что смогли сделать другие. Да и непонятно, почему твой Андрюша в такие года работает на дядю, а не работает сам на себя. И да, я знаю, о чем говорю. В этих самых нарезочках телеги она так и сообщала, что да вы что, я себя построила, я себя создала, я смогла, на ноги стала. Правда, в чем это выражается, вообще доподлинно неизвестно. А вот в свеженьких стримах, говорит, работала всего лишь 2 года. И даже у миллионеров и тех успела поработать. Но там из-за моего характера я надолго не задержалась. И тут Дрюня мне сказал: так, все, прекращай и заканчивай с этими работами. Во благо они тебе не идут. Мне нужна здоровая, довольная женщина. Ну да, ведь Дрюня, как никто, прекрасно понимал, там Ганжела поработала, а тут как бешеная собака домой вернулась и давай всем пендюлей выписывать. Да и психическое, видимо, здоровье серьезно ее это подорвало. Поэтому после целых 2 лет становления этой личности предпочли, чтобы она сидела дома. И вот YouTube, о чудо, единственный шанс бабки зарабатывать. Поэтому же и говорю, что это богатая, успешная, состоявшаяся абсолютно везде женщина, все ради Ютуба и того, чтобы вывести всех на чистую воду, и поставила на паузу. И сколько лет продолжает всех уличать и разоблачать. Ах, еще забыла, уму, разуму учить. Знаете, по-снежапски, как все должно быть. Ну что ж, дорогие друзья, дорогие зрители, как всегда я все сказала. Продолжение следует, жду вас в комментариях. Всем пока, до скорых встреч.